Закрепил я стиральную машину вот на такой клей. И все, и она у меня... Есть небольшая вибрация, но она практически не двигается и стала намного лучше. Так что, если у вас какие-то такие же проблемы, можно ножки просто клеем немножко туда добавляешь, ставишь, через сутки можно запускать, проверять. Все отлично. Ну, соответственно, конечно, надо выровнять по уровню, чтобы и плюсы к этому уменьшить все эти лишние возможности вибраций. Все, всем удачи!